14-я колея, Киев-Пасс-Транс. с мы оплатили. Ух ты, так тут все серьезно. Розетка, значит, вход. Тут что-то делают, не знаю что. Аврора мультимаркет. даже Аврора даже тут есть, представляете? И картофель, колорадские колорадский жук неслистый, тоже есть тут. Киевская детячая залезница. Дивите, как тут все красиво, можно, наверное, фоткать. Сарк на 2005 отправляется первый поезд по Киевской детячей залезнице. А, тут надо еще туда поехать. Так, ну что, погнали! Шведский экспресс. Ой, так тут покушать можно. Дивись, тут просто заходим в любые, тут без экскурсии, без ничего. Просто дивись, заходишь. Вот так, тут есть надписи. Фу, блин, как я давно мрелась, добрый ты. А вот тут старовинные все. Что, что? Что делать? Выставка платная? Так мы же заплатили 600 гривень. А мы никуда ще не были, мы только зашли. Так... Тихо, блядь. А, а сколько вы? же стоит вас вход? А я вас не снимаю, я себя снимаю. А где а же вас ваши... Хорошо, сейчас купим. Блядь. Короче, вы поняли? Там ще какую-то з у нас сдали. 600 гривень. На какую б мы, наверное, не пошли. Ну, підемо вот теперь уже.